вас для серьезного разговора позвал. За серьезный разговор? Я вас вызвал, чтобы сообщить, что я устал от вашего лицемерия. И я, видимо, последний на этом проекте, кто от него устал. Потому что какого лицемерия? Вас в лицемерии и в фальшивости обвиняли уже, кто только не обвинял, обвиняли все. Все. Нет, против, Коль, вас голосовали. Все против вас голосовали, Поляна, все. Все. А голосовали, я последний, кто в вас верил. Думал, что на вас зря наговаривают, придираются к вам по поводу вашего прошлого, ваших допроектных интересов профессиональных. Я на это внимания не обращал. Я человек толерантный, либеральный. Мне пофигу, чем вы занимались до проекта. Поэтому я как бы до поры до времени в вас верил. События сегодняшнего дня, они показывают, к сожалению, обратную сторону для вас нелицеприятную. Я считаю, что люди, которые раньше вас обвиняли в лицемерии, они были правы. Слышать этого бред не хочу. Нет, я это не бред. Еще раз говорю, да. Я слышу это впервые от тебя. Да. В чем заключается мое лицемерие? Я в тебя том, спрашиваю. Уже который день, со дня отъезда Дмитрия Дмитренко, вы всем нам здесь на острове, через плазму в Поляне, толкуете, что вы его ждете. Конечно, да, я события жду сегодняшнего дня показывают, что вы Диму Дмитренко не ждете. Я скучаю, если место вы не нахожу. Сегодня... Мне очень грустно и скучно. Вы сегодня... Мне очень его не хватает. Вы сегодня целый день занимаетесь провокаторством в отношении Феди Стрелкова. И с ним откровенно заигрываете. И при этом продолжаете лицемерно заявлять, что вы ждете Диму. Как это совместить вообще, эти факты? Коль, ты сейчас вообще преувеличиваешь... Рапунцель, ты под видом... Утрируешь все. Ты вот под видом... Лишь бы под видом, к чему-нибудь прикопаться, Рапунцель, под видом... напакостить, уколоть, Димой поругать, нет, Федора с Кристиной разругать. Рапунцель, да. Под видом упражнений на брусьях ты сегодня... флиртовала и заигрывала с Федей. Да и показывала ему, свои ноги. Дай мне сказать, ты больной человек, Рен, да тебя вообще вот с тобой общался? А ты девушка лицемерная, и ты Диму не ждешь. Тебе нравится Федя, давай прямо скажем. Честно признайся. Рапунцель, не договорили. Не хочу этот бред слушать. Рапунцель, не договорили. Я бред этот слушать не собираюсь.